بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد سورة التكاثر буква син у нас стоит с даммой и удлиняется, там буква ро стоит с фатхой, буква та у нас стоит, точнее там арбута с даммой, переходит в последующую солнечную букву. Буква та у нас стоит с двумя точками вот так вот, видите, хотя мы привыкли видеть букву та вот так вот, но это у нас буква та. Суратут такатур. Та у нас удваивается, буква кя у нас стоит с фатхой, буква та с даммой и здесь буква ро. Суратут такатур. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Буква Б у нас стоит с кясрой, син с сукуном, мим с кясрой, переходит в последующее слово Аллах. Слово Аллах у нас тянется на два счета. Буква Х у нас стоит с кусовкой кясра, переходит в последующую солнечную букву. Буква Ро в данном случае будет читаться твердо, Ха с сукуном. Буква Мим стоит с фатхой и с мадом, тянется на два счета. Отсюда переходит также в солнечную букву. Буква Ро будет удваиваться и читаться в своей основе твердо. Буква Ха стоит с кясрой, Я у нас стоит без огласовки. Буква Мим у нас стоит с кясрой, в конце мы ее будем сукунировать. Первый аят. Аль-хакумут такатур. Аль-хакумут такатур. Аль-хакумут такатур. Алиф с фатхой, лям с сукуном, х с фатхой, тянется на два счета. Буква кя стоит с дамой, мим у нас стоит с дамой, переходит в последующую солнечную букву. Буква та у нас удваивается, буква кя тянется на два счета, буква та межзубная мягкая буква, ро у нас стоит с согласовкой дамма. В конце она будет сукунироваться. Второй аят. Хатта зунтумуль макабир. Хатта зунтумуль макабир. Буква Х стоит с согласовкой фатха. Та у нас стоит шадда и с фатхой. Здесь у нас тянется обязательно два счета. Буква З у нас стоит с дамой, Ро у нас стоит с сукуном. Если буква Ро стоит с сукуном, а перед ней буква с дамой, она в данном случае будет читаться твердо. Буква Т у нас стоит с дамой, Мим у нас стоит с дамой. Буква Мим с дамой переходит в последующую лунную букву. Буква Мим с фатхой, Коф у нас стоит с фатхой. И тянется на два счета и будет читаться твердо. Буква Б у нас стоит с кясрой, буква Ро с сукуном. Ро в данном случае будет сукунироваться, и перед ней буква стоит с кясрой. В данном случае буква Ро здесь будет читаться мягко. Аль-хакумут такатур хатта зунтумуль макабир. Здесь читается мягко, здесь читается твердо. Аль-хакумут такатур хатта зунтумуль макабир. Третий аят. Калла сауфа та'ламун. Калла сауфа та'ламун. Буква К с фатхой, лям. Алиф у нас стоит с фатхой и с мадом. В данном случае она будет тянуться на два счета. Буква С стоит с фатхой, Вау с сукуном. Буква Ф у нас стоит с фатхой. Буква Т у нас стоит с фатхой, Райн с сукуном, лям с фатхой, Мим с даммой и с мадом. Буква Нун стоит с фатхой, но в конце она будет сукунироваться, и конечная часть третьего аята будет удлиняться на 2, на 4, либо на 6 счетов. Калла сауфа та'ламун. Калла сауфа та'ламун. Калла сауфа та'ламун. Переходим к аяту номер 4. Сумма калла сауфа та'ламун. ثم كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. При удвоении буквы Мим есть такое правило, которое гласит следующим образом. Правило удвоенных мима и нуна шадды. На арабском это звучит следующим образом. Хукмуль мими ван нуни мушаддатайни. И получается при удвоении либо частицы инна, либо когда у нас встречается удвоенная буква мим, либо удвоенная буква нун,
И первая нун, которая читается сукуном, либо, допустим, мим сукуном, на нее максимально падает ударение, звук при этом выходит через носовой полость и тянется на два счета. То есть выходит через лунну. Здесь такой же принцип. ثم كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. Последующая буква Кя у нас стоит с согласовкой фатха, лям алиф у нас стоит с фатхой и с мадом. Последующая буква Син у нас стоит с фатхой, вау сукуном, это мягкая буква губная, буква Фа у нас стоит с согласовкой фатха. Буква Та у нас стоит с фатхой, айн с сукуном, лям с фатхой, мим с даммой и с мадом. И нун у нас стоит с фатхой. В конце мы ее будем сукунировать и будем удлинять на 2, на 4, либо на 6 счетов. Давайте я прочитаю с 1 по 4 аят. Алхакумут такафур, хатта зунтумул макабир, калла сауфа та'ламун, ثم كلا سوف تعلمون. Мы переходим к аяту номер 5. كلا لو تعلمون علم اليقين كلا لو تعلمون علم اليقين كلا لو تعلمون علم اليقين. Буква К с фатхой, лям у нас стоит с мадом, тянется на два счета и стоит шаддой. Вот видите, كلا тянется. كلا لو تعلمون علم اليقين. Буква лям с фатхой, вау у нас стоит с сукуном, буква Т у нас стоит с фатхой, айн с сукуном, лям с фатхой, мим у нас стоит с даммой и с мадом. В данном случае она тянется на два счета. Буква нун у нас стоит с фатхой. Айн с кястрой, лям с сукуном, мим у нас стоит с фатхой, переходит в последующую лунную букву. Буква Я у нас стоит с согласовкой фатха, Коф у нас относится к категории твердых букв, в данном случае она читается с кясрой и будет читаться твердо. Буква Нун стоит у нас с кясрой, но в конце мы ее будем сукунировать, и она тянется на 2, на 4, либо на 6 счетов. Давайте я прочитаю 5 аят. كلا لو تعلمون علم اليقين كلا لو تعلمون علم اليقين. Следующий аят. Аят номер 6. لترون الجحيم لترون الجحيم لترون الجحيم لترون الجحيم. Лям с фатхой, Та у нас стоит с фатхой, Ро у нас стоит с фатхой, и в данном случае будет читаться здесь твердо. Буква Уа у нас губная буква, стоит с даммой, Нун у нас стоит шаддой с фатхой. При удвоении буквы Нун, как я только что упомянул, звук будет выходить через носовую полость и тянуться на два счета. Будет применяться вот это вот правило. Нун у нас удваивается, переходит в следующую лунную букву. Джим у нас стоит с фатхой, Ха с кясрой, Я у нас стоит, вот видите, с сукуном. Сукун не пишется, но подразумевается. Буква Мим у нас стоит с согласовкой фатха. В конце мы ее также будем сукунировать, и конечную часть аята мы удлиняем на 2, на 4, либо на 6 счетов. لترون الجحيم. Обратите внимание, когда я удваиваю букву Нун. لترون الجحيم لترون الجحيم. Буква Т у нас стоит согласовкой дамма, и мим стоит у нас шаддой и с фатхой. При удвоении также буквы мим применяется это же правило. Получается, мим первая сукуном будет читаться через носовую полость и удваиваться на два счета. Последующая буква лям у нас стоит с фатхой, Та у нас стоит с фатхой, Ро у нас в данном случае стоит с фатхой, будет читаться твердо, буква Ва у нас стоит с даммой, буква Нун у нас стоит шаддой с фатхой. Здесь также будет звук выходить через носовую полость, буква Ха у нас стоит с согласовкой фатха и мад. Буква Айн с фатхой, Я с сукуном, Нун с фатхой и переходит в последующую лунную букву. Я с фатхой, Коф с кясрой тянется здесь на 2, на 4, либо на 6 счетов, и в конце нун будет сукунироваться. ثم لترونها عين اليقين ثم لترونها عين اليقين. И последний аят. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. При удвоении буквы мим звук будет выходить также через носовую полость. Та с даммой, мим шаддой с фатхой. Буква лям с фатхой, буква Т с даммой, син с сукуном. Последующая хамза стоит с фатхой.
Лям у нас стоит с даммой. Здесь также нун удваивается. При удвоении буквы нун звук будет выходить через носовую полость. Буква Я с фатхой, вау с сукуном. Мим с фатхой, хамза с кясрой. Буква Да, межзубная мягкая буква, стоит с танвином кясра. Здесь будет применяться правило аль-идхар. В данном случае она будет читаться ясно раздельно, потому что буква Айн относится к правилу аль-идхар. Буква Айн у нас стоит с фатхой, нун у нас стоит с кясрой. Переходит в последующую солнечную букву. Анин наим, анин наим. Здесь такой же принцип при удвоении буквы нун. Звук нун, который с сукуном, будет выходить через носовую полость, и звук будет выходить зонной. Буква нун стоит с фатхой, буква айн с кясрой, буква я стоит с сукуном, буква мим с кясрой. В конце буква мим будет сукунироваться, и конечная часть аята будет удлиняться на 2, на 4, либо на 6 счетов. Давайте я с самого начала прочитаю все эти аяты. Альхакумут такатур, хатта зунтумул макабир, калла сауфа та'ламун, ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم عن النعيم. Обратите внимание, когда я читаю здесь, вот здесь, здесь и здесь. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Я все эти звуки проговаривал, либо эти звуки выходили через носовую полость, то есть через гунну. Субханакаллаху бихамдик, ашхаду ан ла иляха илля ант, астагфирука ва атубу илейк.